Я сердце стук недавно ощутила. Не просто стук, движение его. Мне показалось, что живет оно отдельно, и его жизнью мне управить не дано. Но вдруг увидела невидимое, сердцем, и я вдруг увидела, что было не одно. О, как отчетливо я это ощутила, как будто мне видение дано. Оно в твоей руке, Иисус, лежало, ты за его ударами следил. И чтобы сердце в моем теле кровь качало, ни на мгновение взор не отводил. Мир на душе мгновенно вдруг разлился, и страх ушел. Чего бояться мне? Я не одна, оно не одиноко, оно в отцовской любящей руке. Могу ли тревожиться, сомнением терзаясь? Могу ли тебе, Творцу, не доверять? И стоит ли взволнованно удары своего сердца, что в руке твоей считать? Да, знала я, что каждый вздох подсчитан, что знаешь счет волос на голове. Но мысль о том, что сердце мое бьется в твоей руке, не приходила как-то мне. О, как же трудно в это нам поверить, как трудно Богу научиться доверять, ведь мы привыкли в мире там грешном, живя на все, смотреть и проверять. О, как же много тебе нужно потрудиться над моим сердцем, чтоб его преобразить, чтоб в нем ты мог, Спаситель, отразиться и зрением духовным наделить. Чтобы могла воскликнуть вместе с Павлом, что я, живя, для Господа живу, и, умирая, мы для Бога умираем. Он Бог живых, ведь мертвых нет в раю. Лишь одного должно бояться сердце, услышав стук Иисуса, не впустить, ведь без Него мы ничего не можем ни жить, ни быть, ни верить, ни любить. И без Него из мрака нам не выйти, и тени смертной нам не миновать. Живи, Иисус, в моем стучащем сердце, пусть побеждает в нем святая благодать.